кота печальный вид, подросла его хозяйка, драть обои не велит, и обивку кресел жалко. Не потискает кота, убегает к кавалеру, чмокнет морду иногда и сигает к шифонеру. А бывали дни, когда фантик прыгал на резинке, в миске свежая еда, вкусно пахла вещь, сардинки. По забору огонек прыгал в лазерной указке, но проходит паренек, и хозяйка строит глазки. Не печалься, серый кот, потерпи лет пять, зверюшка, дочь родится, подрастет, будешь вместо погремушки. Ночью зимнее дитя будет спать с тобой в обнимку и глазенками блестя бантик дергать на резинке. Спасибо. Спасибо.